Всем привет! Сегодня мы всей семьей вновь отправляемся в путешествие и, конечно же, берем вас с собой. Наш путь лежит до Дрездена через вот такие варшавские пробки. Ехать нам около 700-750 километров. И учитывая, что у нас электрическая машина, то это довольно-таки долго по времени, потому что на каждую зарядку мы тратим 30-40 минут. И немножечко про наше везение. Вот тут на 1% заряда и 4 километрах запаса хода мы приехали на зарядку где-то на середине пути. Так как выехали мы из Люблина довольно поздно, большая часть дороги проходила уже в темное время суток. И вот мы на заправке уже перед самой границей с Германией. И видео с границей меня заставили удалить строгие немецкие пограничники. А это уже такой большой немецкий туннель. А, собственно говоря, направляемся мы в город Дрезден. Отель мы забронировали недалеко от центра города и возле вот такой вот новой ратуши в Дрездене. Отель выбирали недорогой, но хороший. Заплатили за одну ночь 270 злотых. И нам поставили даже дополнительную кровать для нашей младшей дочери. Ванна в номере была. Вот такие большие кровати заняли большую часть номера, но место тоже было, чтобы и коляску поставить, и чемоданы. В номере имеется фен, чайник, кофе. В общем-то, все очень здорово. И вот это уже утро следующего дня. Ребята играют в домино, пока я упаковываю вещи и собираю все необходимое. Здесь происходит какой-то интересный диалог. И на следующий день мы уже выселяемся из гостиницы, относим наши вещи в машину и отправляемся на прогулку по Дрездену. Дрезден встречает нас с такой серой погодой, дождем. Соответствует погода цвету здания. И сначала город показался очень унылым. И вот там на видео видна уже башня, где стоит золотой человек. Это Геракл. И это как раз-таки башня новой ратуши. Возле новой ратуши стоянка, где мы припарковали еще ночью нашу машину и продлили парковку на день. Кстати, все очень довольно-таки недорого, что-то около 12 евро за ночь и 10 евро за день. И отправились гулять, так скажем, в старый дрезденский город. Вот на пути мы видим вот такой фонтан. Он называется Гусиный пастушок. И он примерно 1880-х годов и сохранился даже во время войны. А сейчас мы с вами увидим панно. Оно называется «Путь Красного Знамени». Оно расположено на стене Дворца культуры. В 1969 году его сделали, и были очень большие споры о том, чтобы оставить его или демонтировать. Ну, признали памятником архитектуры и оставили. Ну а мы продолжаем прогулку по старому городу и все ближе с вами к одной из самых главных достопримечательностей Дрездена. И наш путь лежит мимо памятника королю Августу II, это король Саксонии. Этот памятник чудом уцелел тоже во время войны. А вот она и одна из самых главных достопримечательностей Дрездена. Прекрасная, величественная церковь Богородицы или Фраункирхе. Надеюсь, правильно произнесла. Она построена в стиле барокко, но, к сожалению, в 1945 году при бомбардировке города она была почти полностью разрушена. И почти 50 лет после войны она лежала в руинах. И ее уже восстановили после объединения в Германии. Самые основные восстановительные работы велись в 90-х, 2000-х годах с помощью компьютерного моделирования. Разбирали завалы и камни, которые находили, ставили на те места, где они изначально и были, опять-таки вот с помощью компьютера. И вот эти вот черные кирпичики, которые вы видите, это именно оригинальные камушки. Это прекрасная величественная церковь имеет просто потрясающий такой каменный купол. Он тоже сделан из песчаника, весит почти 12 тысяч тонн. И
что удивительно, держится без всяких внутренних опорных колонн. И это просто какое-то инженерное чудо. И церковь просто потрясающая. И если мы обойдем с вами эту церковь, то мы увидим каменный фрагмент купола. Он рухнул как раз-таки в 1945 году. И когда церковь восстанавливали, решили оставить этот фрагмент как напоминание о разрушениях, которые приносит война. Ну а дальше мы собирались в дворцово-парковый комплекс Цвингер, где находится галерея старых мастеров, но перед этим решили зайти и подкрепиться. И зашли мы просто в какой-то потрясающий ресторанчик рядом с дворцово-парковым комплексом. Естественно, бокальчик пива, но только для меня, потому что Никита за рулем. Ресторан был в таком подземелье, как бы. Все деревянное, официантки в таких национальных костюмах. Пробовали мы в основном национальные блюда. Роберт заказал себе стейк, и ресторан сделан, конечно, потрясающий. И оказывается, он очень большой. Мы были только в одном зале. А вот если там пройти дальше, то там очень много всяких разных интересных залов, и он украшен, декорирован вот такими вот интересными предметами старины, всякими разными. А вот тут мы можем наблюдать стол, который, уже, наверное, естественно, это современный стол, который сделан в виде такого приспособления для, собственно говоря, пыток. Вот там зажимались руки, привязывались ноги, и эта штучка в предметных местах еще и прокручивалась. Надеюсь, что это все современное уже, естественно. И по всему ресторану расставлены такие вот вещи, пушки, копья какие-то, на стенах разные панно. И это интересный туалет. Дверь в него открывается сама, и что-то очень резко начинает говорить мужской голос на немецком. В общем-то, когда ты идешь, не ожидая, то можно испугаться. И тут может быть плохо видно из-за освещения, потому что это прям такое, знаете, подземелье. Но это все опять-таки залы этого ресторана. В принципе, там можно тоже было выбрать столик и пообедать, и это очень так атмосферно. И вот такой дядечка встречает нас на входе. И, собственно говоря, рядом с этим рестораном находится фонтан. Он называется Холерный фонтан. И этот фонтан городу подарил барон аж в 1843 году. И подарил он его городу, потому что Дрезден не затронула эпидемия холеры. И он так город отблагодарил. А это мы уже вошли в дворик дворцового паркового комплекса Цвингер, где находится галерея старых мастеров. И это часы. И там в этих часах 40 колокольчиков из фарфора. Также в этом комплексе находится оружейная палата и музей фарфора. Но мы успели посетить только галерею старых мастеров и полюбоваться на прекраснейшие картины знаменитейших мастеров. Стоит отметить, что галерея прекрасно приспособлена для того, чтобы посетить ее с коляской, например, или для людей с ограниченными возможностями. И сама галерея, она просто потрясающая. Эти картины, на самом деле, когда туда попадаешь, они вызывают столько эмоций. То, что ты раньше мог видеть, не знаю, там в учебниках истории или в каких-то книгах только, или в интернете, и ты видишь это вживую своими собственными глазами. Это просто потрясающе. На самом деле многие картины гораздо больше, чем я их представляла. И то количество деталей, которые на этих картинах изображено, это просто поразило мое воображение, честно говоря. Я первый раз в картинной галерее, где настолько знаменитые картины висят знаменитых авторов. Сикстинская Мадонна. Это просто потрясающе было на нее смотреть. Она жемчужина, собственно говоря, коллекции этой. И она действительно потрясающая. Хоть один раз в жизни, но стоит посетить это место.
И я оставлю здесь немножечко фотографий этих потрясающих картин. Здесь Рембрандт, Стом, Рубенс, Рафаэль, Тициан, Леотар, Карло Дольчи. И эти картины приглянулись мне. Я бы хотела оставить здесь больше фотографий, но не могу. Просто посмотрите на них. У этих картин у всех потрясающая история. Можно почитать ее, изучить, и это очень здорово. Эта галерея, она потрясает воображение абсолютно и расширяет горизонты, так сказать. Также здесь представлены разные скульптуры. Все скульптуры также не менее знаменитых мастеров. Все очень красивые, интересные, очень здорово выполненные, можно рассматривать очень долго их, и очень здорово можно взять аудиогиды и слушать истории создания скульптур и картин, но так как мы с детьми, то, так скажем, своими силами читали таблички, они написаны на английском и немецком языках, изучали что-то, потом читали в интернете. В общем-то, очень здорово. Есть вот такие залы, которые даже интересны детям, например. Хотя мне гораздо больше, естественно, понравились залы с картинами. И при выходе из картинной галереи мы попадаем на такую вот площадь, где стоит кафедральный собор, замок и потрясающая опера Земпера, одна из самых красивейших опер Европы считается. А также вот смотрите, трамвайчики, это тоже достопримечательность Германии и Дрездена в том числе. К сожалению, в Дрездене мы только на один день пока что в эту поездку и уже выдвигаемся в другую страну. Но хотелось бы еще сказать, что обязательно хочется сюда вернуться, чтобы сходить и в кафедральный собор и насладиться еще раз видами Дрездена. И несмотря на то, что весь город кажется серым, и это все связано с потрясающей историей его возведения и материалом, из которого он сделан, вот этим самым песчаником, который со временем как бы ржавеет, потому что в нем очень много содержится железа, и он окисляется на воздухе и покрывается такой патиной, как бы стариной, но город просто влюбляет в себя, и много в каких местах мы не успели побывать, но это прекрасный повод, чтобы еще и еще раз туда возвращаться и наслаждаться красотами этой страны и этого города.